Первый спуск на лед. Идти планируем вон туда, за поворот, дальше. В общем, идти где-то минут 20. Друзья, всем привет! Ну что, находимся мы на зимней рыбалке. Как и планировали в прошлую рыбалку, еще по открытой воде. 3 дня постояли морозы. Все водоемы в России, наверное, уже замерзли. Ну и мы приехали на водоем с Виталием Алексеевичем половить на жерлице. Взяли малька, ну и, естественно, взяли и удочки. Расставим жерлицы и будем пробовать ловить на блесну. Погода сегодня просто лютейшая, снег фигачит, невыносимый, но на улице тепло. Даже, я бы сказал, жарко. Пока мы до сюда дошли, а шли мы аж вон оттуда, с самого конца. 20 минут, наверное, шли. В общем, жара невыносимая. Короче, сейчас покажу вам жерлицы, которые я приобрел. Ну и начинаем расставляться. Ребят, вот в такой сумочке 10 жерлиц приобрел. Собранные, человек собирал для себя, но продал их мне. Вот таким образом они выглядят. Ах ты ж, тихо, не убегай. Дружище. Приемный. Оснастка. Двойничок. Идет поводочек. Дальше идет леска. Небольшой грузик. Это двойничок. Основное грузило. Подожди, стой. Держи. То есть вот такой монтаж. Толщина льда. Ну, достаточно. О, блин, даже больше. Нормально. Больше 10, да? Да, больше 10. Так, малечек. Ну-ка дай. Вот такой кам купил. Самый, что не есть, обычный, как у всех. Ну, за обычность ты можешь никому не рассказывать. И малек во льду. Надо подчеркнуть, что это кам именно для зимней рыбалки. Потому что существует их очень множество. И не знающие люди иногда по ошибке покупают именно для летней. Они выглядят немножко по-другому. Совсем они не имеют, что называется. Где наши друзья? Они все там. Они от тебя вот бегут. Вот он. Ты решил его прям таким образом ловить. Карасик побитый как раз. То, что надо. Так, ребят, вымеряем дно. Дно вымерили. И поднимаем на сантиметров 20 от дна. Примерно. Виталий Алексеевич продевает его При ловле на двойной крючок важно хребетик. Не забыть, чтобы крючок у вас двойной Находился. Прилегал к тушке карася в момент поклевки, чтобы щука, заглатывая его, беря поперек, не накололась на него. Всегда одеваем левую сторону, не правую, а левую. Тогда крючок не будет топорщиться, и он будет прилегать. Все, давай, друг. Принеси нам рыбу. Рыба, принеси нам рыбу. Так, сейчас. И опускаем его на дно. Все, первое готово. И мы идем дальше. Таким же макаром последующий 9. Делаем, да, еще 9 штучек. В общем, расставляться, наверное, будем. Вот получается бережок. Это у нас первая жерлица. И, ну, через блин, я не знаю. Не, 10 метров понятно. В общем, давай, наверное, на глубину будем уходить. Ну, полукругом вот так. Будем на глубину уходить и полукругом заходить. Вот таким образом. То есть сделаем здесь линию и метров, наверное, 30 Виталий пройдет, да? Ну, да. Чуть-чуть дальше. И также сделает линию. Все, потом покажу вам. В общем, получилось 10 штук. Обнаружился небольшой косячок. 2 флажка самоликвидировались, то бишь отклеились. Поэтому, может быть, мое видео будет смотреть такой же, как я. Берите с собой клей, дабы подклеивать эти флажки. Я с собой клей не взял, поэтому будем ориентироваться орлиным зрением. Получается, вот здесь один, и вот еще один стоит. Вот, видите, без флажка.
Остальные вроде все нормально. Так, дальнейшие, ребят, действия. Сейчас попьем кофейку. И сейчас покажу. В общем, собираем нашу удочку, которой мы пользуемся уже второй сезон. Это Narwhal Frost или Narwhal Frost, как кому удобно. Гин 2. В общем, здесь щучка у нас присутствует, ну, по осенним меркам, если брать, это от 800 грамм там, до 1,5 килограмм примерно. Катушечка наша Katsuda Sierra, вот такая. В общем, сейчас весь этот комплект собираем. Так, поводочек у нас есть, это отлично. Так, все это дело собираем. В коробочке в моей балансирчики от Рапполы, от Lucky John, в общем, всякие разные. Курские блесенки, которые по судачку работают хорошо. И сегодня, сейчас покажу вам, еще одна обновочка. Купил у Лёвы блесенки. Это вы неоднократно в моих видео видели так называемую блоху, либо приманка по типу грушки. Вот у него я покупал, они реально рабочие. И вот сегодня, ой-ой-ой, все упало. Вот сегодня у него приобрел, точнее вчера приобрел вот такие блесенки. Лёва в основном, конечно, специализируется по судаку, но мы сегодня их попробуем и на щучке. Делает он их сам. Вот одна вот такая блесная, вот такая. Есть разные расцветки. Блин, позацепилось все. И одна, короче, белая. Вот такая вот. Говорится, делайте ваши ставки, господа. В общем, делаем ставки с Виталией. У кого жерлица сработает быстрее. Вот. В общем, я делаю ставку на Виталию, что у него сработает быстрее, потому что реально в той стороне поклевок осенью было на порядок больше. Виталий делает ставку на себя, ну, что сработка будет в ближайший час. То есть 60. Ай, часов нет, блин, часы дома оставил. Сколько времени? Ну-ка. Телефон. Время? Засекаем время, господа. Сколько? Так, время. Ровно 10. Перепрыгнул. Ну все, да. Все, если в 11 часов не клюнет, я долблю здесь лед, прорубь, и окунаю Виталию в прорубь. Так, друзья, собираю катушечку. Вот обратите внимание, вот прошлый сезон я, прошлую зиму точнее, прорыбачил. Обслуживание не делал, ничего не смазывал. Смотрите, все как с магазина, в идеальнейшем состоянии. Надежность этой катушки у меня лично не вызывает сомнений никаких. Не знаю, посмотрим, конечно, как покажет она через себя спустя несколько лет. Но второй сезон, все в идеале. Я думаю, даже спустя этот зимний сезон я ее смазывать не буду. И будет также все работать и все функционировать. Так, ребят, пробежался, в общем, вдоль бережка, пробурился. Пошел на глубину, с глубины сюда и обратно вернулся. В общем, такая акватория. В районе 20 лунок сделал. Сейчас попробуем, пробежимся. В общем, все собрал. Удочка под эту плесенку вообще идеально будет. И вот блесна. Только в первой лунке начал дергать блесну. Очередная сработка, не знаю, холостая или нет. Но катушка не крутится. Видать? Наверное, порывом ветра, наверное, дернула опять. Да ничего не сматывает. Может быть, просто ветер. Ну я же говорю, ветер. Порывы ветра такие вообще. Порывы ветра лютейшие просто. А нет, есть. Сидит? Сидела. Давай. Сидела. Дернулась и ушла. Надо было подсекать, блин. А чё ж ты несёшь? Готово. Ну что, у кого была первая сработка? 20 минут прошло, я кофе попил. Я потому что кофе попил без меня. В общем, ребят, пока ходил на сработку, бросил удочку. Смотрите, как замело уже. Обалдеть просто, обалдеть. Так, ну что, друзья, по-моему, у Виталия сработка. Вот
Он пошел. Тащит, тащит, тащит ну давай, Виталий. Народ есть, друзья. Сработка, конечно, была первая у меня, но первую щуку поймал Виталя. О, красава. Кило плюс это 100%. Так, господа, прошло время полчаса. Хорошо. Слушай, даже ближе с полторашки, наверное. Кило 300. Смотрим на телефон. Сколько там? Время 10 часов 29 минут. А на полчаса-то ты Виталик опоздал. молодец. Не, хороша. Отличная зимняя щука Да, с начало первого положено. нашего С льда. открытием сезона нас. Так, ребята, очередная сработка на Виталиной жерлице. Непонятно. Че? Возможно, это холостая. Давай проверимся. Холостая. Ребята, вы только посмотрите на эту красоту. Только что, прям пару секунд назад не успел камеру включить, светило солнышко. Прям такая красота была. Сказочная погода. И раз такие тучи налетели. Походу там где-то снег идет. В общем, на блесну попробовал. Результата нет. Сейчас попробую поставить балансир какой-нибудь кислотный. Может быть, на него щучка и отзовется. Так, сработок пока нет. Все почистили, пробурились. Поставил сейчас вот такой вот балансир натуральной расцветки. Точно такой же в кислотном Виталька забрал у нас. Ну ладно. Так, и потом попробуем еще вот так. Ой. Так, а что у нас? Отрапало у нас, по-моему, вот такие цвета. Вот он, по-моему. Ну, естественно, вот на эти блесенки тоже мы попробуем. Сейчас все попробуем, пробежимся, не знаю. Пока ударчиков не было, пробежались до лунных 15, продергали. Результата нет. Пейзаж супер, да, я уже показал всем. Виталий тоже пейзаж понравился. Реально супер. Так, ребят, побежал наш дружбан Виталий на сработку. Виталя! Виталь! 2 штуки, 2 сработки у него. Достал у нас первой щучку и прибежал ко второй. Есть? И во второй есть, наверное, что-то. Есть. Вот ты какой! А? Вот она. 3 штуки поймал. Короче, приезжали осенью рыбачить. Я его тут вделывал просто по всем фронтам. Сейчас я ловил 3 штуки уже главное поймал. Я ни одной. У меня пока мы вообще не расстраиваемся не сильно. Разве можно расстраиваться в такую прекрасную солнечную погоду и такую тихую метель? Так, ребят, перенес я вот оттуда крайние 2 жерлицы. Вот туда, где бур стоит сейчас. В общем, поставил их там. Продолжаем блеснение. Сработок больше не было. На блесны, балансиры тоже вообще ни одной поклевки. Ни у меня, ни у Виталика, ни ударчика, ничего. Уже практически всю коробку перепробовал. Ну, стараюсь блеснить ближе к носу. Не знаю, может наоборот, блин, уже к берегу пойти. Фиг знает. В общем, что-то на блесну как-то совсем не идет. Совсем. Полетел! Виталий, очередная сработка. Ребят, ни одной сработки, вы представляете? Уже и жерлицы переставил 3 штуки, получается. Нет результата. Я фиг его знает. Сегодня не мой день, не пруха. Так, ребят, прервали меня телефонным звонком. В общем, поймал Виталий еще одну щуку. Мои жерлицы стоят просто мертвым грузом, с учетом даже того, что я 3 уже штуки, получается, переставил. Пока результата никакого нет. Так, ребятки, если бы, конечно, не дикий ветер, погода бы просто была шикарнейшая. Так, по поводу рыбы. Вот это первая моя рыбалка, получается, на жерлице. Время обед. У меня, была одна сработка, самая первая, и все. Больше ни одной поклевки.
вообще не сработки. Сейчас еще одну жерлицу переставил ближе к глубине. В общем, хочу спросить у вас, напишите в комментарии, особенно те, кто уже давно и профессионально занимается жерлицами, что же я делаю не так. Почему вот у Виталия, допустим, поймал сколько? 5 щук получается, у меня ни одной. Это просто везение или что-то еще, я не знаю. Напишите ваше мнение, как вы считаете. Получается, мои жерлицы вот стоят, здесь стоят, 2 штуки там. Ну и у Виталия вот практически рядом они расставлены. Вот, так что жду вас, ваших советов, каких-то, может быть, в комментариях. В дальнейшем буду с удовольствием ими пользоваться. Ребят, бегу. Вот они, мои 2 жерлицы стоят. Раз, два, третья стоит Виталина. И у него сработка. Ну вы же прикиньте, а. Просто по всем фронтам обошел. Размотал меня сегодня в пух и прах. Это, наверное, его мстя за осеннюю рыбалку. Вообще пусто. Монстр глубины или очень активный щука. Она такая маленькая, самая дерзкая и резкая. Ребята, я дождался сработки. Сматывает, нет, сматывает. Наконец-то. Я ее еще не достал. Какая злая рыба. Эй, сошла, прикинь. Скотина. Что это? Я подсек нормально, дергала так прям. Бам, и сошла. Да. Ну и чё? Вы хотите еще сказать, что сегодня рыболовный рандом за меня? Да нифига подобного. Тройник был при этом. Ладно, пойду живца одену, держу ее обратно. Эх, ой, Олега промокла, ай, насквозь. Так, пошел за живцом, друзья. Ну, ладно, хоть уже в руках что-то там подергалось. Уже все не зря. Да вообще все не зря. Ну что, ребят, только начинаю собираться. Обошла мои баррикады. И опять сработка у Виталика. Мои баррикады. Ни одну не тронул. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Туда, вот туда пошли. Но нет. Она решила съесть малька, который стоит здесь. Единственная ремарка, она и решила его просто съесть. Оборвал? Сорвалась. Ничего, Виталька, не расстраивайся. У меня аж 2 штучки сорвалось. И ни одной я не поймал, но я не расстраиваюсь. Ладно, друзья, в общем, мы начинаем собирать потихоньку жерлицы, потому что время уже 3 часа почти. Сейчас пока соберем и шуровать нам вон туда, в самую даль. Все, начинаем собираться, и сейчас в конце покажу результат. Так, друзья, Виталий еще не собрался. Я уже всю свою барахло положил. В общем, к сожалению, не могу вам ничего сказать про удочку. Нарвал по щуке, потому что ни одной поклевки не было вообще. Вот, результат сегодняшней рыбалки вот такой. Это исключительно Виталина рыба, щука. Ну такие, вот это самая первая и самая большая. Получается 2, 3, иди сюда, 4, 5 и 6 штук. Виталий мне сегодня просто жестко отомстил за осеннюю рыбалку, потому что именно на осенней рыбалке я постоянно ловил 6 штук, Виталий ловил 1 штуку. Один раз он 2 поймал, потом 1, а потом вообще по-моему. Сегодня с точностью все наоборот. Виталий поймал 6 штук, я поймал 0 штук. Получается, было у меня 2 схода. Один вообще невнятный, просто она 1 раз дернулась и сошла. Но второй раз уже
забрали. Сейчас начинаем выдвигаться в сторону дома. Вам спасибо, что смотрели. И Да, до следующего пока. канала.